Год назад Николай Алексеевич высказал такую просьбу, когда на 9 мая мы встречались. Вот, и уже на День города, когда у меня в День освобождения города Сум проводится встреча с ветеранами, я пообещал сделать э, отдельный в городе Сумы дом ветеранов в отдельно стоящем помещении. И я благодарен всем э, людям, а в особенности депутатам, которые, вот когда мы принимали бюджет города на 2013 год, то э, вы обратили внимание, по этому объекту ни у одной депутатской фракции и ни у одной депутатской группы не было вопросов. Было четко поставлена задача. Дом ветеранов должен открыться у нас в городе Сумы в канун дня Великого Дня Победы. И мы сделали это. Я еще раз хочу повторить, что благодарен всем Сумчанам, которые работали над этим объектом. Поверьте, сегодня очень непростая ситуация с финансами, и наши строители сумские, которые работали над этим объектом, они работали в долг. И на сегодняшний день это только первая очередь этого объекта, потому что внизу есть достаточно большое подвальное помещение. Ну, полуподвальное помещение, в котором мы обустроим музей ветеранской славы. Там уже начали работы, но там достаточно сложно и нужно сделать правильное ступени для пожилых людей и так далее, и так далее. Поэтому мы останавливаться над этим не будем и продолжим обустройство дома ветеранов в полнофункциональном объеме, как и задумывалось изначально. И я благодарен всем ветеранам, которые сегодня высказывали мне уже и в первую очередь Николай Алексеевич те вопросы, которые над которыми нам нужно еще дальше работать. В этих помещениях, мы начали завозить уже мебель впереди. У нас подключение телефонной связи, сигнализации, охранной и так далее. Чтобы уже с середины мая наш дом ветеранов заработал полный полнокровной своей работой и своей, зажил своей прекрасной жизнью. В начале этого года э, мэром города Сумы была поставлена задача э, сбудувати э, будинок ветеранов. Значит, учитывая ту ситуацию, которая сейчас сложилась с финансированием, мы все-таки смогли это сделать. Когда мы сюда приехали, для меня, честно говоря, это было немножко шоком. Почему? Потому что ну, здание, скажем так, проще было развалить и построить по-новому, чем реконструировать. Разработали оперативно, очень оперативно проектную документацию, нашли подрядчика. По большому Посмотрите, счету, э, на этом здании месяц, оставались только одни стены. Мы убрали движение. все. Мы Хорошо. убрали крышу, усилили фундаменты, поменяли все инженерные сети, поменяли полы, перегородки, стены, э, пожарную охранную сигнализацию поставили. То есть здание полностью привели, усилили фундаменты, зашли в подвал. Э, там э, к Дню города мы будем э, планировать сделать э, музей. То есть полностью э, приложили максимум усилий для того, чтобы вот сегодня у нас состоялся такой праздник. В первое время нашей организации будем говорить так, откровенно, ютилась то на улице Прокофьева, то последние 8 лет Горького 21 в маленьких, забитых документами помещениях. Мы чувствовали себя Убогими. И вот, еще года нет, как нам пообещали, мэр города. И он ответил, у нас будет дом ветеранов, который будет лучший на Украине. Тут базироваться будет клуб боевые подруги, клуб вдовы участников Великой Отечественной войны. Клуб ⁇ Учитель, ветеран ⁇ и прочие остальные клубы, которые у нас находятся в структуре организации.